Сьогодні добрий ранок, Він в на каналі FamilyKids, наша влада, сутка, cats and Dogs. Сьогодні ми а, йдемо в Аврору закупатися для відео, обзору і на ці продукти. Ви знаєте, що в це такий магазик, де е, низькі ціни Там варто всяких. Мы завтра едем в село и хотим взять это самое видео Но мы завтра его уже не будем снимать, а в пятницу снимем Потому что мы завтра с вечером едем, поэтому мы не успеем снять Вот, зараз я буду переходить дорогу Вот, ребята, я тут перешла уже дорожку тут ателье вот иду в сторону э, Авроры для вас я сейчас закуплюсь и выключусь для вас это будет секунда, а для нас еще два дня и, и я выключусь и вам сразу будет видео как мы все дегустируем вот Секунда, для нас будет аж две, две добры. Представляете? Вот. Выложу я, наверное, видео в пятницу. А вот в субботу. Переходим на такую дорожку. И там идем. Сейчас я буду перепортируюсь в Вот. Тут много <реш az> чего. <кхе> <кхе> вот и все. что если буду закупаться? я буду все что я купил. <кхе> это секрет. Ребята, я его все купила. они там кое-что не странные. А что было очень популярна. Всем доброе вы на канале Family Kids. Маша, Суперканце Супер все хорошо. Что за видео, что мы купили в Авроре? Это будет э, распаковочка. Я на выходных сходила, ну вы сейчас ба бачили недавно вот это видео на паперанне я склеила. Это долгое будет видео, достаточно для нашего канала. Ну, потому что, потому что мы такие видео давно Еще, не... еще очень долгое видео было, как ты сбирала конструктор знаток на 180 схем. Еще, когда я смотрела старые видео, аж 100... Ой, 100 часов. Целый час было видео. нас, кстати, есть Может, ребята Может, на канале. Может, подожди, Знаете, как опять будет пыть. Да блин, опять. Кстати, ребята, у меня такая внимание, что я зараз чему-то много воды пью. Каждую минуту. Сейчас остановлюсь. Ну все, ребята. Это да, ну ё-моё. Ну, что первое? Mm -hmm. Вот этот пакетик? Вот это или вот это? Mm -hmm. Кстати, вот такие самые не яичко куплял. И распаковываем такие вот эту лампу. Если она будет хорошо работать, и Владик забить захочет. А я могу Владику видать. Это светильник такие, видите, сердце. Жора. Такие, ребята, светильник. Он так вот включается. Но он сейчас не включится, потому что не имеет батарейки. Кстати, подвышки там якого формата батарейки? А вот сразу понятно, что они сделаны в Китае. Подожди, дай мне сюда. Ну что Ой, я он не он написала, Потому что у меня ногти нифига нет. Ты думаешь, у меня тоже же есть? Да-да, мне маманка срезала, как обычно. Как Як... обычно. По она постоянно мне срезает их до конца. Даже хотя бы один, половину миллиметра не оставить. Блин, как я это открыть, теперь попробуй. Может, она вообще не так... Нет, так. Так странно, что она не открыла... Открыла, ну, наконец-то. Тут надо такие... Эта штука, она вроде вот так вот... Она не дос... надо. Лучше. А, ну тут надо пальчиковые батарейки. Сейчас Владик принесет. Вот, батарей. принесите батарейки, короче. Давай ты будешь вставлять, или я? Стоп. Ты вот ты зараза вот это видео, да? А мы это снимали аж в пятницу. Э, Монтировали только зараз, потому что мне было лень. Ну, это просто такая ненужная информация. Ну, пока. Запаковывали. Придется мою зарядку от телефона. Точно, кстати. Подожди, Я ногтем сейчас проковыряю, если они у меня еще отросли сейчас. Тут есть открыто. Покакай. Нет, дай я попробую. Я просто ногу... Я его хотела так вот свернуть. Кстати, ребята, не зажгайте увагу на задний фон. Бабу, -то, -то протеряла. Так, я его открыла. Ну, на заднем фоне у нас кое-кто лежит. Ну, вы его знаете уже с наших видео. Да я встала. Так, ну, я, я в Три... русике. Вот сюда Отсюда от О, да, загорелась. Двигайте, ребят. Ну, таким белолунным светлом светит. Смотрите, ребята, его вот так вот поставить, и он будет прям красиво. И вы, ребята, если что, светит не желтым, он светит таким белолунным, приятным колером. Ну что, ты хочешь его себе забрать? Mm -hmm. Да. Тогда забирай. Эту покупку я Владику отдам, потому что я могу еще себе купить. Ну да, мы не... а мы не можем. А мы, в отличие от тебя, не можем купить. У нас почти нет времени. Чтобы Далее мы давай распакуем вот такие. Тут много всяких вкусняшек. вырубать свет надо, я его буду вырубать. Первым, что у нас идет, рогатка. Все. <поставка> это я его просто продали. А кому ты купила? Я не знаю. Дай Даже... шесть. Здесь, здесь так. это вот. Дай мне попробовать. Только, а давай мне с снаряды снарядов дозадать. Не надо. Не, давай что-то что такие легенькие. Например, следующий товар. <связь> Не, давай что-то другие. Ну, как что-то... Подавай зараз... в этой э, шухлядочке, может, что-то есть. Такие маленькие. Зараз, подожди. да да. да Давай это. Короче, Сейчас мы запулили что-то. Ай помню, это моя. Да. Ой, подождите, вторая попытка. Сейчас. Блин, где к я рогаткой вообще? О, золотило. Блин, головешка улетела. На две части. Ребята, дальше идет чай с гранатом. За 39 гривен. С гранатами? Да, с гранатом. Гранат черный чай. Ребята, за 39 гривен. Представляете, тут такая маленькая цена. Давайте распакуем. Нет, в следующем видео мы. перемістився. Для вас це буде секунда, а для нас це буде е, трохи довго. Владик поки пожере, поки у нього буде англійська, потім ми вже знімемо. Далі йде, давай маршмеллоу за 9 гривень. А бачив такі, я, не... я їх не буду їсти, бо я не, зовсім, мягко кажучи, люблю маршмеллоу. Дякую, ми його будемо потіщаємо потім. Далі, давай, Распакуем плед Это я себе купила, потому что эм, А Рога... ну, Потому что Рогатку Я откуда знаю А давай рогатку мы залишим в селе нас двоих будет Давай Девица, ребята, тут такой пледик Он же маленький Эм Ничего я очековала От пледа за 100 гривен Ой, чего из СССР Только одни звезды Ну 2... если вот так вот укрытость, это нормально. Ну, Но так нет. Это больше кисть для, для карапуза три лет Нормально, блин, купила плед за 100 гривен. Ладно, я ставлю двойку из пяти. И последний это дубайский шоколад. Тут написано Дубай чоколад. Ну мы его потом попробуем. Ага. Ну, короче. Встретимся потом. И давай я так зараз. Ты, а. не... Вот так вот. Блин, давай. привет, это другая, это третья уже часть, мы тут заварим чайок. -мо, Владик! Так, берем стаканчики, будем пробовать новый чай, ребята. Ой, да блин, чел! Ещё... Чел, ты что творишь? Что ты стал? Я как ненормальный. Вот, ребята, распаковываем чай. Что еще может быть лучше? Можешь пока что насыпать сахара в каждую чашечку? Ну пахнет уже вкусно гранатом. Ну, это моя чашечка. Угу. Вот, ребята. Дай каждому по две ручки. Чайные ручки. ха Чайные ручки. Достаточно? Да. Ладно, ты что, поешь? Да. Ребята, ну... Ребята, ну... Дайте, это такие пакетики. Ладно, а як Помню, как оно пахнет, очень вкусно. Чай. Граната. Мы же можем куки какие. Куки ты сказала. А ты чё не ела ничего? Я не хочу зранку ранку Куки это печенька. Печенька, печенька и воняет. Нет, ну это больше не граната, это я... Лади. А чай? Это Теперь один. надо заварить. Подавай сколько воды. Не знаю. Этого хватит? М -м да. Ладно. Все, ждем, ребята. Удивиться. Это пальцы шоколад. Он был популярный в Ба... Недавно. Баба, это дубайский шоколад. Mm -hmm. Ты в шоке? Это он был популярный. пуки mm -hmm. каки Вот, ребята. Он стоил 33 гривни. Я еще в колу пробовала. Ну, вин мне как понравился, но а цена мне не очень понравилась кола Тут нормальная цена за такие батончики. Пукикаки. каки. Не надо его вырывать. Сейчас жрать сладко, а потом жрать не будешь. И да, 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 но другой еды еще не скоро. Нет, ты не будешь жрать вот это и чай. И вот это. <смех> <смех> Не, я что я купила? Я буду пить только чай. А вот эти шоколадки и вот этот нет, нет, ты попробуй вот это, она тоже вкусная. я их попробовала. Так уже целиком? Пукикаки. Ну да, я просто кусаю. А, а я его разделяю для экономии. Ну ты все равно еще съедаешь. Пукикаки. Владик, наливаю. О, дивись. Давай, чтобы не обкипилось. Ой. Владик, на, держи. То будет как раз. Мы сегодня пробуем нормальный чай, не экстремальный. Просто он очень вкусно пахнет. Так, а ну, еще тогда надо Ну, то есть так. Флагик! Ну что, буду вот это опять пробовать. Твои не любые нет подожди. Короче, чайок уже готовый тут. Буду okay. чай пить я. А ты The... будешь варить с двойной начинкой? Mm -hmm. Нет. Но no, а я mm -hmm, тоже нет. Давай ты этот чай и вот это всю фирму. Я так на не говорю. Ладик. Я водичку. Телефонную. Подождите сейчас. Вот ну, так, чтобы нас было видно. Ну и так. Сейчас. Только жалко, блин, що на кофе. Сэр, подожди. Сейчас. Блин, ну это я не буду. А не буду ногор. Я не буду. шоколадик, чтобы меня любил. Фу, я тут сяду, чтобы нас выгодно Только морковки, беру, жалко, что нет. такие буду, потому что я, я его голый спробовал, он не дужен. <свят> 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 так сойдет. Попробую его. Он дуже мягенький. Да. Лет... Вин лилипутный, ребята. А меня злили, путали. А это мне очень А Давай на видео и поставим такую заставку. Давай. шоколадки они тоже вкусные, ребята. Хотя они лилипутные. Их лучше на огоньку поджарить и сделать из них шашлык. Ты из них даже шашлык не сделаешь, они лилипутные. Фу. Блин, они голкнулись. Мы уже выкинулся и пакетик. Интересно, как в тот момент, да я воду пью. Очень интересно. Ребята, я уже выкинула пакетик. Не извертайте его. Это не моя. Это просто пакетик. сказали больше, кто-то любит пиццу, когда я вашу пиццу. Это красота, что я сюда не сюда, я Только мене видно, почти не буде. Ну, я так трошки. Вот так. Шо, Маш, тебя питаю. для карапузов. Ребята, он тоже горячий чай, так что мы трохи подождем. 20 секунд, опять латик. Но ну, он тоже не растворится. Он что, сам по себе растворился. Вот так вот, чтобы у тебя было. не не в состоянии Ладно, перемешаем. вот это я буду долго монтировать. А у меня губы такие червеные? Ой, постоянно меня в кадр я не попадаю. Надо было сразу, когда его заварить, перемешивать, чтобы сахар не дне И с маршмеллоу было Нет, ребят, он еще очень горячий. У меня нет, уже нормальный. А нет, у меня почему-то очень горячий. Нет, у нас вроде одинаковые. Ну, я колупи, у меня нормально. А мне... Только они мы такие обы червоные. Это, наверное, какая-то новая помадка. Ну, вы щеки большая, бачу, червоные. Нет, мы... На... это можно в реальной жизни? А, ребят, а Не свертайте внимание. Сейчас. Может вот тут шкаф другой, сейчас нормально його вбити на, камері, що то дуже червоні. Ні, в тебе якісь трохи теж насправді такі є. І в тебе трохи червоні в реальній житті. Ну так, да. але він зазвичай не постійно вицвівши є у мене. Я, я ближче є. А я їх кусаю. І... Я не блідну є. Зазвичай. <рес> да, якийсь, що гарячий, цей чайок. Ребят, слушайте, какие кисел горячие у меня начнет. Ну, хорошо постоит, но на этом мы уже будем прощаться, потому что мы уже потом сами допьем. Вы были на канале Family Kids, Маша Влад, Super Cats and Dogs. Всем пока! Это последняя часть.